Привет, привет, друзья! Всем привет с Аляски! Сегодня у нас 22 января 2015 года. И я вам все время показывала, как на Аляске тепло. Вот сегодня пришло время показать вам холодную снежную Аляску. Вот что у нас творится на улице. Снег идет со страшной силой. Я заходила сейчас в магазин Фред Майер после занятий. И пока вот я где-то, может быть, минут 40, час ходила по магазину, вышла, и на улице настоящая зима. Вообще у нас холодно уже второй день. Вчера было минус 10, сегодня, я не знаю, мне кажется, еще холоднее. Вот приду домой, посмотрю на градусники и скажу вам, какая температура. Я еду аккуратненько, осторожно, в правом ряду на летней резине, но не скользко пока. Пока не скользко, потому что вот он только-только начался, и дороги еще не замело, дороги еще черные. Видимость никакая, я ничего не вижу впереди. Вот буквально до светофора, и все, дальше уже вообще ничего не видно. Вообще эта зима была очень-очень теплая. За всю зиму было только 4 дня холодных. Я уже не помню, или в конце декабря, или в начале января. В начале января, да, когда Рикардо уезжал, он уезжал 5 января, и вот где-то, может быть, со 2 по 6 были холодные дни. Потом потеплело, 0, даже плюс 5 было. И вот, пожалуйста, вчера, опять первый день, вчера было минус 10, ударили морозы. Это вот крещение. Я еще подумала, что-то у нас нет крещенских морозов, и вот они не заставили себя долго ждать. Бензин опять немного подешевел, 2,59, вот я сейчас вижу прайс. Был 2,70 с чем-то, 2,79, по-моему, даже. И вот опять упал немножечко. А у нас сегодня четверг. Ура! Завтра выходной, в школу не идти. По такой погоде, если честно, конечно, неохота ехать ни на какие занятия, неохота. Поэтому я заехала в магазин, купила очень много продуктов. Ну, не очень много, но, по крайней мере, мне хватит для того, чтобы просидеть в выходные дома, никуда не ходить, не ездить, ничего больше не покупать. Кучка дров моя убывает. Вот, посмотрите, уже сколько осталось. Я надеюсь, что это я сама все столько сожгла, и что мне не помогали соседи. Это я, конечно, шучу. Нет, никто не берет дрова. Это было бы видно, во-первых. Во-вторых, вот не принято так. Все, что угодно можно поставить, и никто никогда здесь ничего не возьмет чужого. Вот, точно так же, как и я никогда, конечно, не возьму ничьих вещей. Хотя вот можно показать, что у людей очень много всего в гаражах стоит. Так вот, по стеночкам. Помимо кладовок, у каждой квартиры есть своя кладовочка. Вот так вот стоят велосипеды. Наших два там тоже. И не привязаны они, ничего, без проблем вот так стоят. Вот это Линдин уголочек. У нее все очень аккуратненько, мне нравится. Все в коробочках. Вот так прямо здорово она все организовала. Это вот у соседей, они делают ремонт, поэтому у них вот больше здесь такого строительного. Вот. Гараж у нас теплый, отапливаемый. Вот я думала, отсюда идет воздух. Нет, вот отсюда. Вот такие вот висят ящички, и из них дует горячий воздух. И вот так у меня на балконе. Здесь моя куча дров еще не начата. Я очень редко беру отсюда, только если уже 1-2 полена. А так стараюсь носить снизу. Хочу освободить вот эту вот кучу, которая в гараже у меня лежит. Вот, спрашивали, не заметает ли снег на балкон. Олечка с Киева. Олечка, привет. Смотри, вот заметает, да, чуть-чуть. Вот здесь, сбоку. Хотя
очень высокий козырек, вот такой очень широкий, вернее, козырек, и мало попадает, ну, просто ветрено было, и поэтому наносит сюда. Я не убираю вот эти подставочки, не убираю на зиму, ничем их не закрываю. Здесь очень плотная такая ткань, прямо пропитанная, мне кажется, специальным чем-то. И я не думаю, что с ней что-то случится. Я просто смету этот снег отсюда и все. А так не хочу ни закрывать, ни убирать не хочу, потому что мне нравится иногда выйти на балкончик, посидеть. Особенно, когда погода позволяет, когда не минус, вот сколько, кстати. Ну, не так уж и холодно. Минус 7 градусов. Минус 7. Я думала, холоднее, конечно. Вчера было минус 10. Вот. Снег метет и метет и метет. И метет со страшной силой. LG моя вышла погулять. Вот опять же не убираю эти сидушки, потому что когда-никогда они выйдут погулять и полежать здесь на улице. Так что LG, ну вот и Сквика подтянулась. Сквик, ну вы чего? Я вышла на 1 минутку, вы вышли обе тоже. Сквика, LG. Ну ладно. Давайте уже домой. Холодно, я голодная, хочу кушать. Так, LG, ты чего Сквику кусаешь за хвост? Итак, вот что я купила. Вот это постное мяско на салат оливье. У меня все остальное есть. Огурчики соленые я купила. Вот еще купила зеленый горошек, а остальное морковка, картошка, яйца, все это есть. Вот этот кусочек мяса для борща. Я очень люблю борщ варить именно вот с такой вот косточкой. Мне кажется, он почему-то вкуснее получается тогда. И тоже все для борща есть. Кроме свеклы, вот купила свеклу. И купила вот в этот раз такую капусту. Ни разу не пробовала с нее варить борщ. Попробую. Совой она называется или как-то. Она мягче, вот такая, как бы кудрявенькая слегка. Я из такой ни разу не пробовала варить. Вот попробую. На вкус такая же. Еще молоко у меня кончилось. И ниточки. Парень вот этот, который я вам говорила, одногруппник, я ему показала зеленый шарф, ему безумно понравился. Вот сейчас он выбирает шапочку какую к шарфу. И вот я свяжу из этого моточка шапочку. Ну, это у меня кончились. Вытирать ногти, кстати, надо обработать, да накрасить. Спонжики такие и палочки для теней. Все. А, нет, не все. Еще купила вот такие поджигалки для камина. Вот, я вам показывала, у меня были вот эти. Вот они, брикет. Один стоит $1. Вот, а здесь $10 за весь ящичек. Сейчас я вам покажу, какие здесь. Здесь 24 штуки. Вот. Идет такой брикет. По 4 штуки в брикете. Ну вот, прошло пару часов, и на улице ничего не изменилось, кроме того, что вот еще больше мне подзанесло здесь. Балкон, бедные мои мыши. Все замерзли. Вот они. Мухи белые летают. Мне кажется, чуть-чуть меньше снега и чуть потише стало. Хотя нет, ветер все равно противный ветер. Так вот, может, не видно, но вот сейчас я вам приближу верхушки деревьев, и вы увидите. Вот, как они качаются. Елочка тоже вот эта. Ой, холодно, все, побежала. Вот сейчас буду разжигать камин новыми брикетами. Вот, 4 штучки из такого, как плиточный чай, похоже, из какого-то материала. Итак, поехали. Удобство тех брикетиков, что они завернуты в бумажку, и не нужно дополнительной бумажки, чтобы их поджечь. А здесь вот я положила отдельно
салфеточку. И вот сейчас жду, что брикетик этот мой разгорится. Попытка номер 2. Не получилось у меня разжечь брикетик, хотя он, по идее, должен загореться очень-очень быстро. Я просто неправильно положила, по-моему, в первый раз эту салфеточку. Сейчас посмотрим. И смысл-то весь этого брикета, что он очень-очень быстро должен загореться. Ну, конечно, не открыла трубу. Опять у меня полная квартира дыма. Да что же это такое? Думаю, ну что такое? Почему? Все, вот. Только открыла трубу и сразу начала гореть нормально. Блин. Аж глаза щипит. Сейчас опять сигнализация заорет. Все, вот моментально принялась полежка мое. Сразу же оно загорелось. И вот теперь я немедленно... Я начинаю с не очень толстых дров. Я сначала кладу вот такие потоньше. Вот, сейчас оно получше загорится. Все, уже теперь не погаснет. Вот такие вот сначала кладу потоньше немножечко полежки. Вот так разгорелся мой костер. На улице метель, снег, а дома горит вот такой живой огонь. Это очень здорово, правда. Обожаю. Вот я смотрю налево в окошечко и вижу снег валит хлопьями и мрачно так, уже темнеет. И дома вот этот вот костер, огонь. Кошки где-то ходят, бродят, Сквика только что подходила, убежала. В общем, красота. На улице уже темнеет, снег продолжает идти. Вот уже сколько навалило. Здесь по ветке видно хорошо. Я хочу поделиться с вами тем, что произошло сегодня утром, и о том, как интересно работает шестое чувство. Вот каждый, наверное, знает, что это такое. У меня, например, шестое чувство развито очень сильно. Я чувствую какие-то вещи, и вот прямо знаю, что что-то должно произойти, что-то случится. И даже не то, что я об этом думаю, это внутренний какой-то голос мне подсказывает. Очень много раз, это много случаев, можно приводить примеров. Вот, например, сегодня. Я выезжаю из гаража. Вот он у меня, вот этот выезд. Въезд-выезд в гараж. Я сажусь за руль. Это утром перед тем, как ехать в школу. Сажусь, выезжаю и думаю. Вот как так получилось, что я стукнула Элину машину? Почему вот так вот вышло? Ведь если бы я проехала вперед еще на 10 сантиметров, либо если бы... я не посмотрела в этот момент на нее, если бы я больше внимания обратила. Ведь я бы не стукнулась с ней. Ведь это была не авария, которая произошла где-то на оживленной трассе. С каждым может случиться. А здесь вот на стоянке ни с того ни с сего, при нормальных условиях. Как так могло случиться? Почему я об этом подумала? Почему? Я не думала об этом уже очень-очень долго. И вот... Сегодня почему-то она всплыла в памяти, у меня эта история с аварией, я про нее думаю, выезжаю из гаража. Доезжаю вот немножечко, вот где дерево мне перекрывает вход, вот до сюда. Вот выехала, наверное, вот сюда, и я поворачиваю голову вправо, и у меня чуть ли не впритык со мной стоит машина, которая выезжала вон оттуда. Естественно, у нее была главная дорога, я должна была пропустить. Я выезжаю, и она... Мы чуть не столкнулись вот здесь, вот точно так же,
на ровном месте, без скорости, без трассы, без дорог, потому что я не посмотрела вправо, я не посмотрела, я не видела его, я ехала и думала о том, как я столкнулась с Элиной машиной. Я поворачиваю голову, и я вижу мужчину за рулем, который притормозил, успел, слава богу, он остановился буквально в 10 сантиметров от меня. Я так сильно испугалась, конечно, я ему машу рукой, езжай, он мне машет рукой, езжай, сама дура. Почему ты по сторонам не смотришь? Я поехала, и меня еще очень долго подтряхивало, особенно от того, что я именно в эту минуту думала о той аварии с Элей. Как это можно объяснить? Это же ведь было предупреждение, то есть, сев за руль, что-то свыше, свысока давало мне сигнал: будь осторожна, вспомни про аварию. В общем, вот такая вот получилась сегодня история, слава богу, со счастливым концом. Ну вот и все, мои хорошие. Я с вами на сегодня прощаюсь. Желаю вам счастья, удачи, любви, побольше теплых солнечных денечков, хорошего настроения, удачи во всем. Пока-пока.